Жители фавел, живущие в ужасных условиях, обладают иммунитетом к большинству вирусных инфекций. Именно поэтому Блэквуд проводит свои эксперименты здесь, в Бразилии. Мы должны освободить фавелы и уничтожить противника. Стрелок нейтрализован. Снял стрелка. Продолжай. Корпорация Blackwood держит этот сектор под контролем. Постарайтесь ослабить наших врагов. Стрелок убит. Пошли. Снайпер убит. Повторяю. Снайпер убит. Стрелок нейтрализован. Стрелок готов. Стрелок мертв. Идем дальше. Стрелок убит. Снял снайпера. Патроны, здоровье и броня восстановлены. Игроки воскрешены. Пошли. Продолжаем движение. Я убил стрелка. Снайпер нейтрализован. Идем дальше. Патроны, здоровье и броня восстановлены. Стрелок Игроки нейтрализован. воскрешены. Вперед. Вертолет скоро будет. Приготовиться к эвакуации. Стрелок убит. Стрелок мертв. Идем дальше. Отличная работа. Но это только начало. Ждите указаний. Я обработаю Благодарю. твои Я раны. перед тобой в Просто долгу. стой смирно. Спасибо. Можно идти. Стрелок убит. Я убил стрелка. Стрелок нейтрализован. Корпорация Blackwood держит этот сектор под контролем. Постарайтесь ослабить наших врагов. Готов. Пошли. Патроны, здоровье и броня восстановлены. Игроки воскрешены. Снял стрелка. Продолжаем движение.
Боезапас пополнен. Игроки воскрешены. Не двигайся, я врача! Спасибо, док. Стрелок мертв. Идем дальше. Снял стрелка! Продолжаем движение! Стрелок убит. Я убил стрелка. Стрелок убит. Продолжаем движение. Стрелок убит! Стрелок убит. Пошли, пошли. Тебе повезло. Это так намного лучше. Благодарю, док. Контрольная точка. Боезапас пополнен. Игроки воскрешены. Стрелок нейтрализован. Кидаю гранату. Стрелок нейтрализован. Стрелок убит. Повторяю. Стрелок убит. Стрелок мертв. Идем дальше. Я убил стрелка. Снял снайпера. Вперед. Стрелок готов. Патроны, здоровье и броня восстановлены. Игроки воскрешены. Не шевелись, вы чуть-чуть! Прикончил снайпера. Идем дальше. Стрелок нейтрализован. Снайпер убит. Повторяю. Снайпер убит.
Снял стрелка. Продолжаем движение. Стрелок нейтрализован. Стрелок готов! Садитесь в вертолет, бойцы. Вы устроили врагам хорошую вспучку. Снайпера больше нет! Выдвигаемся! Снайпер убит. Отлично сработано. Приготовиться к эвакуации. Граната!